Всем привет, дорогие друзья! Перед началом ролика я сейчас скажу, что у меня в данный момент открыто окно, потому что у нас на Урале до сих пор нормальная такая жара стоит. Сейчас еще не совсем ночь, как бы уже потемнело, но еще не совсем прохладно. Открыто окно, если будут слышны шум автомобилей, какая-нибудь музыка, я прошу прощения, но я надеюсь, шумодав в телефоне загасит. Вернемся к ноутбуку. Это ноутбук прибыл с сервисного центра IT-Room. Это ноутбук у нас HP. HP-шка. Так, сейчас момент найду модель, потому что его только что ввел в руки. Итак, модель у нас здесь 14-BF038UR. В описании к ноутбуку в базе есть очень интересная информация. Он пришел в наш сервис другого сервисного центра. И в базе у меня указано, что меняли аккумулятор, чтобы включался ноутбук от кнопки. Меня это немножко удивило, что это за бред. Пытался подкинуть зарядник, но ничего не получилось. Тут у нас и с вами индикация, то есть индикация, что присутствует зарядка, это скорее всего индикация сети, очень это похоже, включение, жесткий диск. Если сюда что-то вставить, лампочка не загорается ни желтым, ни белым цветом. То есть желтый должен загореться, если аккумулятор заряжается, белый, если он уже заряжен. Это в теории, на практике может быть немножко по-разному. По крайней мере, у HP обычно так, что желтый это зарядка, белый, что уже заряжен. Из мыслей, которые у меня первые залетели в голову, это проблема с цепью питания. Ноутбук никак не реагирует на кнопку включения. Разбор данного ноутбука, тут вот видно есть 3 болта, но оставшиеся болты скрываются под уголками вот этих ножек. Но и не отгибайте никогда их полностью, то есть чуть-чуть, главное, чтобы винтик подхватить, открутить, и этого будет достаточно. На нижних ножках, насколько я помню, быть болтов не должно, то есть как видите, здесь ничего нету, а они только вот под верхними двумя. Это для тех, кто будет разбирать ноутбук самостоятельно.